Катилось лето, быстро увядая. Грустил тихонько перезревший сад, и стаи птиц, куда-то улетая, несли тепло с собой, тревожа взгляд. Покрылась ржой зеленая дорожка, а гладь озер оплел витой ковер. Костром горела ягода-морошка. Построил прочный дом лесной бобер. Ночную хлать уж не разгонит утром горячий, жаркий первый солнцелуч. Не вьются мошки над зеленым чубом. Березы скрылись в пелерине туч. А я пройдусь, совсем не унывая, вдыхая красок ярких стойкий дух. Природа-матушка, ты все еще живая, хоть и сгорел весь тополинный пух. Скатилось лето красное во вражек, оставив за собою только след. Сижу я в кресле, распуская пряжу, накинув ярко-летний теплый плед.